Привет! Появился такой скрип у меня, больше похоже на шаровую. Шаровая у меня тут стоит с крауна 171, а именно с мотором, который УЗ, с кузова УЗС 171. Они немного усиленные, чуть побольше. Менял я их из-за ступиц, тоже ставил с УЗ-то. Они тормозные диски просто тут чуть-чуть потолще и двухпоршневые тормоза. Короче, вот прошло вот несколько лет, заскрипела у меня шаровая. Можно сделать масляную инъекцию, она как бы не люфтит, но дело в том, что тут шаровая находится в перевернутом состоянии. Если делать инъекцию, то масло стечет вниз, и она не смажется, шар не смажется, и скрип как бы не устранится. Надо будет снять колесо, снять шаровую, перевернуть, смазать ее и расшевелить, потому что этот скрип надоедает. Что буду делать? Домкрачить, откручивать колесо, откручивать шаровую. Добраться до шаровой, чтобы было удобно, надо снять суппорт, открутить два болтика и открутить снизу саму шаровую от нижнего рычага. Хотя не, вру, от самого, как она, САП поворотный правильно называется. Ну, отсоединить рулевую тягу. Суппорт снял. Еще раз повторюсь, тормоза это с Маджесты 171 кузова. Они намного толще. Двухпоршневые суппорта. Машина в принципе особо не гоночная, но эти тормоза намного лучше, чем однопоршневые родные. Грязь тут, короче, надо потом будет все отбить. Это так все отбивается. Это вся грязь. Так, ну все, снимаю рулевой наконечник, откручиваю снизу и снимаю сам поворотный кулак. Ну вот, в принципе, уже почти все открутил. И про что я говорил, шаровая у нас, получается, находится вверх тормашкой. Даже если сделать инъекцию, то масло будет все внизу. Сюда пока ничего не попадет. Это надо сейчас снять, перевернуть, разболтать, расшевелить, чтобы хотя бы вовнутрь попала смазка.
Ну и собирать обратно. Надеюсь, скрип исчезнет. Вот на Смарт-Жесте вот эта шаровая очень толстая, очень мощная. Может, кому-нибудь пригодится, кто-нибудь такую же захочет себе поставить. Ну вот, в принципе, открутил я ее, как мы видим. Такое ощущение, кому-то она сухая, но она, в принципе, еще живая, но она сухая. Из-за этого она скрипит у меня. Какое-то время она еще походит. Сейчас я туда набью смазки через шприц. Ну и буду, наверное, ставить обратно. И сейчас одену на нее гайку и гайковертом покручу, чтобы смазка более-менее разошлась. Сейчас все покажу. В одном из прошлых видео говорил, что купил себе вот такой вот шприц двухпоршневой. Там под тубу, под картридж. Сейчас мне надо совсем чуть-чуть смазки. Как раз вот сейчас испытаю этот шприц, чтобы было удобно. Набью вот в такой шприц. И будем набивать шаровую. Шприц я набил. Теперь нам надо как-то отогнуть чуть-чуть ее. И туда вовнутрь напихать. Отверточку взять. Нашел какой-то штырек такой. Не знаю, влезет, нет. Все, влезло, запихиваем. Так, один шприц засунул, еще один набьем. В принципе, 2 шприца набил. Теперь можно попробовать разболтать. Так. Теперь одеваем головочку. На 22, правда, головку куда-то засунул. Вот так крутим.
Все, ребят, промазал. В принципе, люфта особого такого нету. До весны, думаю, протянет спокойно. Там уже поставим все новое. Ну все, промазал. Надеюсь, скрип прекратится. Буду собирать обратно. Ну вот, ребят, в принципе и все. Вот такое вот короткое видео по смазыванию старенькой шаровой. Она, конечно, не супер еще хорошая, но до весны походит. Сейчас как раз увидел, что у меня колодки подошли. Возможно, закажу потом новые шаровые. Колодки тормозные поставлю. Все-таки на машине ездит моя жена, возит моих детей. Безопасность превыше всего. Может, кому-нибудь из этого видео будет хоть что-то, хоть чуть-чуть полезно. Ну, чтобы устранить скрип, вот так я смазал шаровую. Ну все, всем пока. Кому понравилось, ставим лайки.